Здравствуйте. Сегодня у нас в гостях народный депутат Украины Сергей Федорович Кальцев, фракция партии регионов. Здравствуйте. Добрый день, Владимир Васильевич. Сергей Федорович, в прошлый раз, когда мы с вами встречались, ситуация в парламенте была такая, мягко говоря, неоднозначная. Противостояние, отсутствие, желания в оппозиции голосовать. Сегодня она вроде бы как бы налаживается. Ваша оценка той ситуации, которая сегодня существует в парламенте? Предлагаю сравнить сухие цифры. Если на первой сессии мы рассмотрели 40 вопросов. То на этой сессии рассмотрено более 200 вопросов. Разница есть. Нужно сказать, что по отдельным э, вопросам и оппозиции, представители власти голосуют совместно. Например, вопросы связаны с европейской интеграцией, э, социальный блок вопросов. Мы приняли изменения в закон о бюджете на 2013 год и <coughs>, проголосовали за выделение э, средств на лечение больных за рубежом. И в первую очередь, это касается онкобольных детей. Точно так же было принято решение изменить, внести изменения в закон об обеспечении инвалидов, участников войны, Великой Отечественной войны и войны с Японией санаторно-курортным лечением. Именно в первую очередь. Вместе с тем нужно сказать, что Верховная Рада – это, в общем-то, площадка для законодательной инициативы, для их реализации, а не для каких-то там баталий стычек, блокирования трибуны. Поэтому депутат Верховной Ради должен работать над законотворческой деятельностью. Он должен встречаться со своими избирателями и потом реализовывать нужную им законодательную инициативу. Ну, в этом ключе вам такой вопрос. Вот, э, много споров вызывает вопрос по реформированию НАК «Нафтогаз Украины». И, соответственно, судьба газотранспортной системы. Один из ваших коллег, Тихон Бог, заявил, что если газотранспортная система будет там каким-то образом хоть частично передана России, они там обещают разнести Верховную Раду в щепки. Мы сегодня являемся уже практически наблюдателями в таможенном союзе. Ваше отношение вот к реформированию, к судьбе, будущей судьбе газотранспортной системы, и что важнее, наша труба или российский газ, или это должно быть вместе? Газотранспортная труба – это национальный актив. Это собственность государства Украины, и вместе с тем мы четко должны понимать одну простую вещь: чтобы это просто не осталась труба э, металлоломом, э, мы должны завести таких инвесторов, которые позволили бы модернизировать нашу трубу, сделать ее конкурентной, и по этой трубе должен идти газ. Она, в общем-то, для этого предназначена. Поэтому, если мы заключаем договор, если мы создаем совместный газ, газотранспортный консорциум с Россией, что мы от этого имеем? Первое. Э, мы имеем нормальные тарифы, касающиеся жилищно-коммунального хозяйства. То есть опускается цена на газ. Средняя монетировочная цена где-то будет на уровне 265 долларов. При этом мы экономим ежегодно государственный бюджет 5 миллиардов долларов. А это 40 миллиардов гривен, которые закроют дыру в пенсионном фонде, дадут возможность поднимать пенсии, <coughs> зарплаты бюджетникам и другие социальные пособия. Это очень серьезные цифры как для нашего государства. Уменьшение цены на газ сделает рентабельными многие украинские предприятия, потому что цена на газ лежит практически во всем, начиная от выпечки хлеба, заканчивая выплавкой из стали. Снижение цены на газ даст возможность предприятиям стать конкурентными, увеличить объемы производства, создать новые рабочие места, Соответственно, платить зарплаты людям повышать их и делать отчисления в виде налогов, и выплачивать пенсии пенсионерам и другие социальные пособия. То есть это такие на самом деле достаточно понятные и простые вещи. Поэтому выгоды очевидны. Дальше. При этом Россия обязана будет минимально прокачивать через нашу трубу не менее 60 миллиардов кубических метров газа. Это сделает наш консорциум безубыточным. И при этом она обязуется внести средства на модернизацию трубы. Соответственно, труба, в общем-то, и будет работать для того, чтобы по ней шел постоянно газ. А теперь, подводя, что можно сказать? Что нужно простому паристичному гражданину Украины? Чтобы он получал газ, чтобы он его получал стабильно, чтобы он его получал за небольшие деньги. Вот это все предусмотрено в договоре. А все остальное от Лукаова. Дадут, не дадут, никто и спрашивать не будет. Есть большинство в Верховной Раде, проголосуем и все. Я назвал самые простые конкурентные преимущества, которые дадут возможность нам стабильно жить, нашему населению, не поднимая тарифы. Что еще сравнивать? С чем сравнивать? Ну да, труба не самолет, но куда ходишь, не полетишь с ней, не поедешь ни в Америку. Россия и Украина вынуждены. Сергей Федорович, во время избирательной кампании вы обещали всячески содействовать законами развития малого и среднего бизнеса, который сегодня переживает, как мы все понимаем, далеко не лучшие времена. Что в этом плане собираетесь делать или уже делаете? Я как раз этим вопросом и занимаюсь. Работаю в Комитете по экономической политике первым замом. Через нас законопроект, через наш комитет прошли, 150, вернее, в наш комитет зашли 151 законопроект. Из них 85, по которым комитет является главным. Поэтому часть законопроекта мы уже рассмотрели, отправили на голосование Верховную Раду. Ну, назову такие знаковые законы. Например, защита отечественного товаропроизводителя от субсидированного импорта. В чем заключается суть этого законопроекта? То есть многие страны, помогают своим предприятиям-экспортерам, в том числе и финансово. За счет этого экспортеры снижают цены на свою продукцию. И многие наши отечественные предприятия за счет этого становятся неконкурентами. Поэтому задача защитить отечественного производителя. Дальше. С фонда госимущества зашел закон о приватизации, о реприватизации госимущества при невыполнении недобросовестным инвесторам своих обязательств. Скажу честно, несбалансированный закон. Мы сняли его с, э, с рассмотрения комитета, создали рабочую группу. И сегодня мы с фондом госимущества отрабатываем тот закон, который позволит соблюсти баланс между интересами бизнеса, данной ситуации потенциального инвестора, и, с другой стороны, государства. То есть закон должен быть сбалансированный. Следующий закон. Закон об обществе с ограниченной дополнительной ответственностью. Э, могу сказать, что <coughs> в Украине э, находится, э, работает... 476 тысяч предприятий, то есть общество с ограниченной ответственностью. И их деятельность урегулирована разными законами, в том числе и законом о хозяйственных обществах, но не законом об обществе с ограниченной ответственностью. Зашли два законопроекта. С одной стороны народного депутата Воропаева, с другой стороны Ксении Ляпиной и Ирины Гориной. Мы предложили создать рабочую группу, сделать из двух законопроектов один – более того, на той неделе я проводил круглый стол с представителями нашего бизнеса запорожской области, города Запорожья, и цель была одна простая. Пожалуйста, внесите на этой стадии свои поправки, для того, чтобы я мог учесть интересы нашего запорожского бизнеса. Ну, они транспортируются, в принципе, на всю Украину. Потому что когда народный депутат один ваяет законопроект, это одно. А когда к нему приходят бизнесмены, которые сталкиваются с жесткими реалиями да, работы в нашей экономике, это несколько другое. Поэтому мы, я думаю, что мы уверены в том, что мы сделаем сбалансированный законопроект. Для справки могу сказать, что в Германии такой закон работает с 1892 года. Вы представляете, или вернее, ваш избирательный округ ⁇ это промышленный район нашего города. Обращаются ли к вам промышленные предприятия за помощью? Обращаются. Я на, это, на той неделе был на шести предприятиях. Скажу, что пять предприятий работает с убытком. То есть законы объема выпуска продукции ниже, чем в 2012 году. Это очень серьезная проблема и очень серьезные и тревожные сигналы на самом деле. Поэтому, конечно же, наша задача создать определенные преференции. Для... А что в основе убыточности? Тарифы на электроэнергию, на газ? Или... Вы знаете, каждое предприятие, в каждом предприятии свои проблемы. Если мы совместно, коллегиально, с областной администрацией, с нашим губернатором Пеклушенко Александром Николаевичем, надо должен, он приложил немало усилий, с депутатской нашей группой, мы все народные депутаты, писали коллективные письма, встречались с Кабмином, были письма на президента. Если мы этот вопрос решили, и ферросплавный завод сегодня на подъеме, то многие другие заводы, к сожалению, работают, снизив темпы выпуска своей продукции. Но это касается трансформаторного завода, там, кабельного завода, укрографит. Это целая цепочка завода, это промышленный комплекс. Могу привести конкретный пример. Ко мне обратились представители, директор Пресняк Игорь Степанович по вопросу налогообложения предприятия оборонно-промышленного комплекса. То есть вопрос касается не просто завода «Искры», части налогообложения, налога э, на прибыль. И мы подготовили совместно законопроект, который э, даст возможность учитывать э, при налогообложении предприятия убытки прошлых периодов. Сложный вопрос, но при этом мы четко должны понимать одну простую вещь. Если есть экономическое обоснование законопроекта, мы покажем, что если мы в коротком промежутке времени дадим определенные льготы предприятию, ну, там, буквально в течение года оно финансово, денежно возвратит это и еще прирастит и даст дополнительные налоги, уверен в том, что этот законопроект имеет место быть и он будет проголосован Верховной Радой. Над какими законопроектами вы еще работаете? Мной подготовлено три законопроекта и 10 находятся в стадии работы. Например, закон о бесплатной правовой помощи. Закон касается предоставления бесплатной правовой помощи многодетным семьям. Конечно, для таких семей должны быть определенные преференции. Например, закон об усилении ответственности за порчу коммунального имущества. Но вспоминайте, не про Зержинск. Двухлетний мальчик, который попал в люк и, по, и умер. Считаю, что такие законопроекты должны быть очень жестко ориентированы на наказание. Потому что люди не понимают. Но наказание, подождите, вот, мы вчера с вами были на сессии Горсовета, отремонтировали улицу на ДД, по-моему, и четыре люка за ночь украли. Наказывать надо же, наверное, тех, кто ворует. И пункты приема, которые принимают эти люки. Конечно, я же об этом и говорю. Но еще раз, в чем суть законопроекта? Жесткая ответственность, вплоть до уголовной. Причем человек будет наказываться не только за то, что он украл люк, но и за то, что косвенно после этого могло возникнуть. Попала машина это десятки тысяч гривен ущерба. Кто-то провалился, нанесли ущерб здоровью. То есть масса причин, которые потом после этого возникают. Я вам для справки скажу: я специально готовил обращение, получил ответы от нашего коммунального хозяйства. За 2011-12 год. Порча от э, убытки и от краши, порча коммунального имущества 1 миллион гривен. Могу вам сказать, что смело можете эту цифру помножить на 3, на 4. Так извините, это же деньги нужно заработать городскому бюджету, это же деньги наш с вами, налогоплательщикам в конечном итоге. Поэтому есть и другие законопроекты, которые в стадии работы о э, защите фондов финансирования строительства и э, граждан, покупателей квартир э, от злоупотреблений со стороны недобросовестных застройщиков или банков. Вспоминайте аферу с Элита Центра. Да? То есть э, мы очень серьезно занимаемся этим законопроектом. Уверен в том, что осенью он будет готов, он очень сложный. Потому что мы работаем с банками, мы работаем э, с Высшим хозяйственным судом Украины, мы работаем э, с, со страховщиками. То есть закон должен быть сбалансирован. Но основная его задача защитить инвесторов, то есть граждан, которые хотят купить квартиру. В лучшем случае он покупает ее раз в жизни. И его еще при этом обманули. Человек всю жизнь работал, трудился. И вот такие катаклизмы бывают. Закон э, об обеспечении э, жилищных прав общежитий. Каждый прием ко мне идут люди. Они не могут приватизировать свои квартиры. Так сложилось законодательство. И в рамках сегодняш, сегодняшнего поля жильцам, которые в э, свое время проживали и сейчас проживают в общежитиях, но эти общежития были э, приватизированы каким-либо собственником, они не имеют, эти, эти, э, жители этих общежитий не имеют возможность приватизировать свои. Э, но они принадлежат кому-то уже. Да, они кому-то принадлежат. Это очень сложный, сложный вопрос. Э, но мы над этим работаем. Ну, я говорю, каждый прием ко мне идут жители с этими вопросами. Где-то удается решить. А где-то, к сожалению, нет, потому что сегодня такое правовое поле. Закон о ветеранских организациях. Мы его дорабатываем. Я думаю, что он уже в июне-июле в будет готов совместно с нашей городской ветеранской организацией, возглавляемой Короленко Виктором Дмитриевичем, с нашими ленинскими и заводскими ветеранскими организациями. То есть это те ветеранские организации округа, от которого я был избран. И мы его тоже внесем. Это более чем сложный законопроект. Вы депутат-мажоритарщик мазорит... депутат, проводите приемы по личным вопросам. С какими вопросами наиболее часто к вам обращаются люди? Вопросов на самом деле очень много. То есть ты отвечаешь за работу мэра, районной администрации, то есть всего нашего чиновничьего люда. К сожалению, так сложилось. Люди идут к депутату только тогда, когда они уже прошли все наши ступеньки все ступеньки, скажем, нашего так, ада. Чиновничего. Чиновничего, да. И после этого идут к депутату как э, последнюю инстанцию. Я могу сказать, что я провожу регулярно приемы в Ленинском заводском районе. Это территория моего округа. Но считаю, что моих приемов недостаточно. С другой стороны, две с половиной три недели я нахожусь постоянно в Киеве. Это законотворческая деятельность, сессия Верховной Рады, это работа в комитете. Но для того, чтобы была обеспечена непрерывная связь с нашими жителями, я открыл общественные приемные. Они специализированы. В них работают квалифицированные юристы. Квалифицированные юристы пять раз в неделю принимают жителей Ленинского и Заводского района. Более того, я дал команду, чтобы они принимали также тех жителей города Запорожья, которые работают в Ленинском и в Заводском районе. Для справки, приемные были открыты, когда я еще был депутатом областного совета осенью 2011 года. 350 человек было принято в 2011 году, 2500 человек в 2012 году. И вот по состоянию на середину мая более 500 человек уже было принято. Приведу один пример. Пенсионеры бывшего объединения Запорож Промарматура. Люди не могут получить льготные пенсии. 132 человека. Каждый месяц они идут ко мне на прием. Что мы сделали? Здесь нужно сказать об активной позиции начальника нашего областного пенсионного фонда Казачука Анатолия Васильевича. Мы с ним несколько раз встречались. Дальше я организовал встречу с министром. Выезжали в Киев, встречались с министром. Министр дал поручение создать рабочую группу, и мы сейчас занимаемся этим вопросом. Уверен в том, что мы его решим, и люди получат свои льготные пенсии. Единственное, что нужно, немножко подождать. А там вообще суть очень простая. Это, если сказать, это, это только у нас, наверное, такое бывает. Что произошло? Значит, предприятие Запорож э, Промарматура уже не работает, его нигде нет, но формально оно числится. И люди не могут получить справку для того, чтобы им назначили льготную пенсию. Теперь его нужно официально ликвидировать, и только после этого предприятие правоприемник выдаст эту справку. Казалось бы, да, бумажка, как в той поговорке, с бумажкой и без бумажки. В ваших предвыборных обещаниях было были пункты, которые обещали людям благоустройство Ленинского района, Заводского района. Что делается в этом направлении? Я активно работаю над этим вопросом, поверьте мне. И ведь э, город Запорожье – это не только проспект Ленина. Это и территория многоэтажки каждого двора, э, да, и э, частный сектор. С частным сектором, конечно, несколько хуже. Но если говорить о э, наших э, дворах, где, находится, э, где находятся многоэтажные дома… Ситуация отстоит несколько лучше. Во-первых, были мои дворовые встречи, да, я и сейчас периодически встречаюсь, может быть, не так часто, потому что времени мало. И я давал определенные обещания. Пример простой. Например, сквер Горького в Заводском районе. Очень много было пожеланий, молодые мамы приходили с детьми. И по моей инициативе этот сквер был реконструирован. Здесь я дал бы, надо сказать, поблагодарить депутатов городского совета от партии регионов Заводского района. То есть они помогали и своими средствами, и мы вкладывали средства в проекты, и в непосредственно в ремонт, и отдать, сказать, сказать слова благодарности городскому голове Александру Ченсановичу Сину, который пошел на встречу, потому что понимает, что Заводский район, он самый обделенный район, самый сложный и самый обделенный район. То есть 50% промпродукта производится на, на нашей промплощадке. Поэтому мы 24 мая 44-летия Заводского района открыли обновленный парк Горького. Это парк европейского уровня. Вымощенные дорожки, хорошая э, травка посеянная уже растет, новое освещение, большая детская площадка. Мэр был, кстати, обещал э, помочь с установкой спортивной площадки. На очереди реконструкция ДК Заводский. Дальше детские площадки и спортивные площадки. Это, кстати, этот пункт моей программы уже выполнен по реконструкции парка Горького. Будем надеяться, это не последний парк. Детские площадки. 100, 100 площадок мы должны установить с 2012 по 2017 год. На сегодняшний момент 31 площадка установлена в 2012 году. И в этом году мы должны установить где-то порядка 29 детских и спортивных площадок. А на очереди, как вы говорите, парк энергетиков Энергетика, да. э и сквер пионеров в Ленинском районе. Сергей Федорович, ну вы уже полгода народный депутат. Уже, может, подводите какие-то итоги для себя в потому что было обещано, срок депутата 5 лет. Э оценку работы депутата, считаю, должны дать избиратели. Тем не менее, э я стараюсь выполнять свою избирательную программу а там наказы только наши горожаны. И в конечном итоге и законотворческая моя деятельность на 95% направлена на выполнение этой программы. Считаю, что каждый депутат, социально ответственный депутат, должен отчитываться перед своими избирателями. Поэтому в течение года, к концу года, на моем сайте будет дан отчет о том, что я сделал за год. И он будет работать в интерактивном режиме. То есть дальше раз в месяц я буду отчитываться и о тех ну, пунктах программы, которые... избиратель-депутат, да. да? Я считаю, что нужно нарушить эту порочную практику, когда избирают депутатов, и потом они уходят на 5 лет, и больше их никто не видит. И никто никогда не отчитывается. Поэтому к концу года мой отчет будет опубликован. Просто за день, за два невозможно сделать. Но вот это уже тот срок, когда можно о чем-то говорить. Хорошая идея. Напоминаю, у нас в гостях был Народный депутат Украины, член фракции Партии Регионов Сергей Федорович Кальцев. Спасибо всем и до свидания.